Есть такой момент, когда заходишь домой после смены, ноги гудят, спина ноет, голова пустая, и сразу чувствуешь, что-то не так. Не видишь еще ничего, не слышишь, просто знаешь. Наташа стояла у плиты и мешала что-то в кастрюле с таким видом, будто эта кастрюля ее в чем-то обвиняла. Обернулась, улыбнулась. Та самая улыбка. Я ее знаю лет 15. Когда она такая, жди подвоха. Она попросила прощения еще до ужина. За все, говорит. Просто так. Вот так, с порога. Я тогда еще не знал, что за все это конкретные люди, конкретные слова и двое чужих мужиков, которые постучат в мою дверь через 40 минут. Смена закончилась в 5:30. Я работаю на металлообрабатывающем заводе. Оператор станков с ЧПУ, если кому интересно. Не романтично, зато стабильно. Город у нас небольшой, все всех знают, заводы – основа жизни. Вышел на улицу, закурил у проходной, постоял минут 5, глядя на серое небо. Март в наших краях – это не весна, это зима, которая устала, но сдаваться не хочет. Домой шел пешком, 20 минут через частный сектор, мимо гаражей и чьих-то огородов. Привычка с армии – двигаться значит думать. Думал о том, что план на этой неделе снова горит. Семёныч, начальник цеха, с утра ходил злой и косился на меня так, будто я лично виноват в том, что поставки металла задержали. Не виноват. Но это не имеет значения, когда человек ищет, на кого направить раздражение. Зашел во двор, поднялся на 2-й этаж. Квартира у нас, двушка в хрущевке, своя, без ипотеки, досталась еще от бабки. Этим и держимся. Вставил ключ в замок и вот тогда, еще до того, как открыл, почувствовал. Тишина была какая-то ненастоящая, как перед грозой. Наташа стояла у плиты. Обернулась быстро, слишком быстро, будто ждала. Улыбнулась. Я разулся, повесил куртку, прошел на кухню. Она налила чай, поставила передо мной. Руки чуть дрожат. Вот тут я понял окончательно. Натворила что-то. Мы прожили вместе 13 лет. Она умеет скрывать многое, но вот эти руки не умеют. И эта суета. Тарелку поправила, потом еще раз. Потом убрала со стола то, чего там не было. Все это я знаю наизусть. Спросил прямо, что случилось. Она сказала «ничего». Потом помолчала и добавила, что хочет попросить прощения. За все. Так и сказала. За все, Лёш, прости меня. Но вот это уже серьезно. Когда человек просит прощения за что-то конкретное, это нормально. Когда за все, значит конкретное настолько большое, что его страшно называть. Я начал выспрашивать аккуратно. Она уходила от ответа. То переключалась на суп, то говорила, что просто устала, то, что ничего особенного. Я не давил. С Наташей давить бесполезно, она тогда закрывается еще сильнее. Нужно подождать, пока само вырвется. Вырвалось, но не от нее. Стук в дверь был короткий и уверенный. Не так стучат соседи или знакомые. Так стучат люди, которые пришли по делу. Я открыл. На площадке стояли двое, лет 35-40, одеты нормально, не бандиты с виду, но и не просто мужики зашли поболтать. Один коренастый, стриженный, смотрит прямо, второй чуть позади, руки в карманах. Коренастый назвал мою фамилию, спросил, я ли это. Я сказал «я». Тогда он сообщил, что жена моя пообещала кое-что, и они пришли узнать, собираюсь ли я это обещание выполнять. Я стоял и смотрел на него. Внутри полная тишина. Ни страх, ни злость, просто пустота, в которой мозг начинает работать быстро и холодно. Этому учат не в армии, кстати. Этому учит мать. Моя мать – женщина негромкая, из тех, кто говорит мало, но метко. Когда мне было лет 14, я однажды орал на кого-то во дворе, доказывая свою правоту. Она потом сказала мне тихо, без нотаций: «Не будь тем, кто орёт, будь тем, кого слушают». Я тогда не понял до конца, но запомнил. И с годами эта фраза стала чем-то вроде внутреннего компаса. Когда хочется наорать, вспоминаю её. Когда хочется сорваться, вспоминаю. Вот и сейчас стою, смотрю на двух чужих мужиков, которые пришли ко мне домой с какими-то претензиями, и внутри та самая фраза: не орать, слушать. Попросил их подождать. Закрыл дверь, не захлопнул, а именно закрыл, спокойно. Зашел на кухню. Наташа смотрела на меня, побелела. Я сел, сказал ей одно слово: рассказывай. И она рассказала. Голос сначала дрожал, потом выровнялся. История вышла дурацкая, как большинство историй, которые начинаются со слов «я просто хотела». Она была на рынке. Поругалась с какой-то женщиной у прилавка. Та то ли плечом толкнула, то ли нагрубила, то ли и то и другое.
Наташа в запале не сдержалась, а женщина оказалась характером и не заткнулась. И тогда Наташа, вот тут я закрыл глаза на пару секунд, сказала ей, что муж у нее из ВДВ, и он их всех построит, если что. Всех построит. Я сидел и дышал ровно, потому что если бы я начал дышать как-то иначе, сказал бы лишнее. А лишнее сейчас было нельзя. За дверью ждали двое, и сначала нужно разобраться с ними. Встал, одернул футболку, вышел в коридор и открыл дверь. «Заходите», – сказал я. «Поговорим». Они зашли, но в квартиру я их не повел, остановились в коридоре. Не из грубости, просто незачем было их дальше пускать. Да и сам разговор должен был быть коротким. Коренастый, он явно был за главного, говорил спокойно, без наездов. Это меня немного успокоило. Значит, пришли прощупать, а не давить. Изложил следующее. На рынке произошел конфликт между его хозяйкой, так и сказал, хозяйкой, и моей женой. Моя жена в процессе этого конфликта высказала угрозу с упоминанием меня. Хозяин, которого зовут Рустам, воспринял это серьезно и прислал их, выяснить, что именно имелось в виду и собираюсь ли я что-то предпринимать. Я слушал, не перебивал, дал ему договорить полностью. Рустам, это имя я уже слышал краем уха. Держит несколько торговых точек на рынке и где-то еще, вроде в администрации города у него есть знакомые. Не криминал, но из тех людей, которые умеют делать жизнь сложнее, если захотят. Когда коренастый замолчал, я ответил коротко. Жена была не права, слова в запале говорятся разные, он это и сам знает. Никаких угроз с моей стороны не было и не будет, я таких игр не веду. Но и выслушивать претензии в своем коридоре от чужих людей мне тоже не интересно. Если Рустам хочет поговорить, пусть говорит сам, лично, по-мужски. Коренастый посмотрел на меня внимательно, потом что-то прикинул про себя и сказал, что Рустам именно этого и хочет, встречи. Время и место согласуют. Они ушли. Я закрыл дверь и простоял в коридоре секунд 10, просто глядя в стену. Потом зашел на кухню. Наташа сидела там же, где я ее оставил. Суп, судя по запаху, уже начинал пригорать. Она не вставала. Я снял крышку с кастрюли, убрал огонь, помешал. Сел напротив нее. Смотрел, она смотрела в стол. Долгая пауза, не для давления, просто мне нужно было собраться, прежде чем начинать говорить. Спросил одно. «Зачем ты вообще это сказала?» Она начала объяснять. Та женщина нагрубила, публично, при людях, было обидно. Наташа у нас человек с самолюбием, это я знаю. Но между «мне обидно» и «мой муж вас всех построит» дистанция, которую в запале не замечаешь, а потом аукается. Я ее слушал, не перебивал. Она говорила, голос подрагивал. В конце добавила, что не думала, что так выйдет, что не знала, кто эта женщина, что ей жаль. Ужин прошел в молчании. Я ел и думал. Это не первый раз, когда Наташа своим языком создавала нам проблему, но первый раз, когда проблема пришла домой ногами. Рустам хочет встречи, значит, надо к ней готовиться. И готовиться правильно. На следующее утро, еще до смены, я позвонил Вадиму. Мы с ним служили вместе, не в одном взводе, но в одной части, и после дембеля держали связь. Он сейчас работает в частной охране в нашем же городе, мотается между объектами, знает местных. Если кто и в курсе, кто такой Рустам, то Вадим. Вадим взял трубку сразу, будто не спал, хотя было начало 8-го. Я коротко обрисовал ситуацию. Он помолчал, потом сказал одно слово. «Серьезно?» Я подтвердил. Он попросил время до вечера. На заводе в тот день все валилось из рук. Не потому, что я нервничал, а потому, что Семёныч устроил разбор прямо в начале смены. План горел, виноватых искали, и я попал под раздачу. Сказал что-то резче, чем стоило, когда он начал намекать, что операторы гонят брак. Мы не гоним брак. Мы работаем на металле, которого приходит меньше, чем заявки. Это разные вещи. Семёныч промолчал, но смотрел потом весь день нехорошо. Мне это было сейчас совсем не нужно. Вечером Вадим перезвонил. Рустам, по его словам, человек самолюбивый до крайности. Бизнес полулегальный, на бумаге все чисто, но схемы есть. В администрации знакомые, не друзья, но люди, которые при случае могут посодействовать. Главное, что сказал Вадим, с ним нельзя ни прогибаться, ни наезжать. Первое, он почует и начнет давить сильнее. Второе, обидится и начнет мстить тихо, через связи. Нужна ровная, холодная позиция, ни вверх, ни вниз. Я поблагодарил. Лёг спать поздно, прокручивал варианты. Что скажу, как скажу, что не скажу вообще. Мать права, не орать, слушать. И говорить только то, что нужно.
Служба, она по-разному людей меняет. Кого-то делает громче, резче, кому-то наоборот снимает лишнее, как рубанком. Меня второе. Я вернулся домой 2 года назад не сломленным, не больным, не потерянным, просто другим, тише. Некоторые это путают с холодностью. Наташа тоже путала. Но об этом позже. В ВДВ я прослужил срочку, потом подписал контракт. Не из романтики, просто больше некуда было идти в тот момент. Город был маленький, работы нормальной не было, а там хотя бы понятно. Вот задача, вот ты, решай. Мне это подошло. Я человек конкретный. Не люблю, когда много слов и мало дела. Чему реально учит служба, так это не стрелять и не прыгать с парашютом. Этому учат быстро, это техника. Служба учит другому, как не паниковать, когда все идет не так, как держать голову, когда вокруг шумят, как делать следующий шаг, когда не знаешь, что впереди. Вот это настоящая наука. И она пригодилась мне не в армии, а именно здесь, в этом городе, в этой квартире, в этой ситуации с Рустамом. Утром я проснулся раньше будильника, Наташа еще спала. Я вышел на кухню, сделал кофе, сел у окна. За стеклом серая улица, редкие машины, кто-то выгуливал собаку. Обычное утро. А у меня в голове уже крутилось одно – нужна информация. Вадим перезвонил до обеда. Мы поговорили подробнее, он явно порасспрашивал своих знакомых, потому что знал уже детали. Рустам держит 3 торговые точки на центральном рынке и еще один небольшой склад на окраине. Официально индивидуальный предприниматель, торговля смешанная. По факту схемы с поставками, что-то мутное с арендой, но все спрятано аккуратно. В городской администрации у него есть один человек. Не чиновник высокого полета, но нужный. Тот, через кого решаются мелкие вопросы с проверками и бумагами. Связь не афишируется, но в определенных кругах знают. Главное, что сказал Вадим, Рустам очень болезненно реагирует на потерю лица. Публично. И если он чувствует, что его унизили или обошли, включается режим войны. Не открытый, не криминальный, но методичный и неприятный. Звонки куда надо, заявления, проверки. Не сам, конечно, руками своего знакомого из администрации. Это важно, это я запомнил. И еще Вадим сказал кое-что, чего я не ожидал. Оказывается, Рустам когда-то был должен одному человеку. Серьезно должен, в смысле крупной услуги, не деньги. Этот человек Петр Николаевич, бывший начальник одного из районных отделов. Сейчас на пенсии, но уважаемый. Вадим его знал через своих. И вот эту ниточку я решил пока придержать. Не знал еще, понадоблись ли, но на всякий случай запомнил. На заводе в тот день была своя война. Семёныч с утра собрал операторов и объявил, что если план не закроем до конца недели, будет разговор с директором. Про премию можно забыть. Мне это было как нож под ребра. Деньги сейчас нужны были, и я рассчитывал на ту премию. Но сказать Семёнычу было нечего. Металл приходит с задержкой, это не наша вина, но он смотрел так, будто все равно наша. Я работал молча. Станок гудел, стружка летела, голова думала своё. Параллельно 2 линии, как 2 провода под напряжением. Завод, Рустам. Нельзя было позволить им пересечься. После смены домой не пошёл сразу. Зашёл в библиотеку. Звучит странно, но там есть компьютеры, и там тихо. Залез в реестры. Налоговая, Росреестр, арбитраж. Просто посмотреть, что есть на поверхности. Нашел кое-что интересное. У одной из точек Рустама аренда числится на физическое лицо, а торгует там юрлицо. Это не автоматические нарушения, но вопрос. Записал. Пока не знал зачем, но записал. Домой вернулся к 8. Наташа встретила нормально, не бегала вокруг, не суетилась, просто спросила, как дела. Я сказал нормально, она не стала уточнять. Мы оба как будто договорились молча. Вчерашний разговор еще не закончен, но сегодня он не нужен. В 10 вечера позвонил незнакомый номер. Я взял. Мужской голос, спокойный, сказал, что от Рустама. Встреча, возможно, завтра в обед. Кафе в центре города. Адрес назвал. Спросил, смогу ли. Я подумал 3 секунды, не больше. Сказал, смогу. Положил трубку. Наташа смотрела из дверного проема. Я объяснил коротко. Завтра встреча, все под контролем, иди спать. Она ушла. Я еще час сидел на кухне. Не нервничал, думал. Проигрывал варианты разговора. Что он скажет, что я отвечу? Куда он попробует надавить? Где мне держать паузу? Это тоже из армии. Никогда не заходи туда, куда не знаешь маршрут. Готовься. Даже если готовиться особо не к чему, сам процесс успокаивает голову. Мать всегда говорила: не будь тем, кто орёт, будь тем, кого слушают. Завтра нужно было стать именно вторым. Лёг спать в начале 12-го. Уснул не сразу, но уснул.
Кафе оказалось из тех заведений, где пытаются выглядеть солиднее, чем они есть. Скатерти, свечи в обед, официант с видом человека, которому скучно. Я пришел на 5 минут раньше, привычка. Занял место так, чтобы видеть вход. Взял воды, больше ничего. Рустам появился ровно в час. Не опоздал, это уже говорило о чем-то. Значит, встреча ему нужна не меньше, чем мне. С ним двое. Один из тех, кто приходил ко мне домой, коренастый, второй незнакомый. Рустам, лет 45, плотный, хорошо одетый, двигается медленно и уверенно. Из тех, кто давно привык к тому, что вокруг него подстраиваются. Сел напротив, смерил меня взглядом. Я не отводил глаза, но и не давил. Просто смотрел спокойно, как смотрят на человека, которого еще не оценил до конца. Он начал сам, без предисловий, изложил ситуацию так, как видел ее. Его жена пришла на рынок по своим делам. Моя жена устроила скандал на людях, оскорбила, пригрозила. Это неуважение. К его жене, к нему лично. Он человек в городе известный, репутация для него не пустое слово. И он хочет понять, я в курсе того, что произошло, и что думаю по этому поводу. Я слушал до конца, не перебивал. Когда он замолчал, взял паузу, недолгую, секунды 4. Потом ответил, сказал: «Да, в курсе, жена поступила неправильно». Слова в запале говорятся лишние, и то, что она упомянула меня, было глупо и неуместно. Я за это не отвечаю в том смысле, что меня никто не спрашивал, и я этого не санкционировал. Но и делать вид, что ничего не было, не моя позиция. Рустам слегка прищурился, спросил, как я оцениваю ситуацию. Считаю ли, что жена его жену оскорбила? Я ответил прямо: наверное, да. Без «наверное» даже «да». И это нехорошо. Он немного расслабился, совсем чуть-чуть, но я заметил. Ему было важно услышать признание, пусть частичное. Самолюбие – штука предсказуемая. Но потом он добавил жестче, сказал: «Меня сюда втянули помимо воли, допустим, но я муж. Значит, отвечаю за свою семью или нет?» Вот тут была ловушка, я ее видел. Если скажу «нет», значит слабак, жена сама по себе, он может с ней разбираться напрямую. Если скажу «да», значит принимаю его претензии как законные, и мне придется что-то ему должен. Я ответил третьим вариантом. Сказал: «Отвечаю. За семью отвечаю полностью». Но ответственность – это не значит, что я принимаю чужие условия. Жена сказала лишнее – это закрытый вопрос внутри семьи, я с ним разберусь. Но угроз в свой адрес я не принимаю ни от кого. И встреча это не потому, что я обязан объясняться, а потому что я человек, который предпочитает решать вопросы лицом к лицу, а не через посредников. Рустам помолчал. Его люди сидели смирно, не встревали. Это тоже говорило о том, что Рустам умеет держать своих в узде. Профессиональная привычка. Потом он сказал что-то, от чего разговор мог бы пойти не туда. Намекнул, в нашем городе он человек с весом, и лучше бы я это учитывал. Я кивнул, сказал спокойно: «Учитываю. И поэтому хочу закрыть этот вопрос нормально, без хвостов. Мы оба взрослые люди, ни тебе, ни мне склока не нужна». Потом, как бы между прочим, упомянул Петра Николаевича. Не угрожая, просто в разговоре. Сказал, что слышал, Рустам с ним знаком, хороший человек, правильный. Я тоже с ним пересекался через общих знакомых. Это была неправда в деталях, я с ним лично не пересекался. Но Вадим мог меня с ним познакомить в любой момент, и Рустам этого не знал. Главное было не в самом Петре Николаевиче, а в сигнале. Я не один, я не пришел с пустыми руками, у меня есть своя карта. Рустам замолчал. Долго. Что-то в нем перестроилось. Я видел это потому, как он смотрел. Уже не сверху вниз, скорее горизонтально. Официант принес ему кофе, который он заказал вначале. Рустам взял чашку, отпил. Потом сказал, уже другим тоном, без давления, что ценит прямой разговор. Что ему не нужна война с каким-то заводским, это не его уровень. Что он хотел просто понять, с кем имеет дело. «Теперь понял», – добавил он. Я ответил, что взаимно. Мы встали почти одновременно. Рустам протянул руку, я пожал. Ни тепло, ни холодно, просто пожал. Его люди поднялись следом, мы разошлись в разные стороны. На улице я остановился, закурил. Руки ровные, голова ясная. Внутри было что-то похожее на удовлетворение, но без эйфории. Потому что я уже понимал, это не конец, это просто раунд. Рустам – человек, который привык последнее слово оставлять за собой. Посмотрим, как он это переварит. Домой я шел пешком, хотя кафе было в другом конце города. Просто надо было подышать и подумать в тишине.
Деревья вдоль дороги стояли голые, мартовский ветер нёс мелкую морось. Неприятно, но я не замечал особо. Думал о том, что сказал на встрече. Правильно ли выбрал слова? Прогонял диалог назад. В целом, да. Признал, где была ошибка жены. Не прогнулся. Показал, что не изолирован. Это был рабочий результат. Но была одна вещь, которая не давала покоя. Рустам сказал: «Теперь понял, с кем имеет дело». Это звучало как закрытие темы, но у меня почему-то не было ощущения закрытия, скорее паузы. А паузы у людей вроде него бывают разные. Иногда это конец, иногда просто перегруппировка. Зашел во двор, поднялся, открыл дверь, Наташа стояла в коридоре. Ждала. По лицу было видно, что ждала давно. Я разулся, повесил куртку, она смотрела молча, вопрос в глазах. Сказал: «Улажено». Поговорили нормально, вопрос закрыт. Она выдохнула, медленно, как воздух из шарика. Потом сказала спасибо, тихо, почти шепотом. Я прошел на кухню, поставил чайник и только тогда понял, что устал. По-настоящему, не физически, а вот этой внутренней усталостью, которая копится, когда долго держишь себя в руках. Лег спать рано. Рустам позвонит или не позвонит, это покажет следующая неделя. Следующая неделя показала. Наташа стояла у окна, когда я вошел. Ни у плиты, ни в коридоре, именно у окна, смотрела на улицу. Обернулась сразу, как только услышала ключ в замке. На лице ожидание, почти детское. Как будто 5 лет ей, а не 38. Я разулся, прошел в комнату, сел на диван. Она подошла, встала рядом, спросила: «Ну как?» Сказал коротко: «Нормально». Поговорили, разошлись. Вопрос закрыт. Она выдохнула. Медленно, с облегчением. И это облегчение было настолько искренним, что у меня что-то сжалось внутри. Не злость, что-то другое. Усталость, наверное. Или жалость. Или и то, и другое вместе. Помолчали. Потом она сказала, что приготовила ужин, что все готово, что можно садиться. Хлопотала, накрывала на стол. Руки у нее опять чуть подрагивали, но уже не от страха, а от какого-то нервного облегчения. Я смотрел на нее и понимал. Сейчас она хочет, чтобы все вернулось на привычные рельсы. Поужинали, посмотрели телевизор, легли спать, и все, страница перевернута. Она умеет так делать. Закрывать дверь на замок и не возвращаться. Но я так не умею, точнее, не хочу. Когда сели за стол, я поел немного и спросил. Спокойно, не с наездом, просто прямо. «Зачем ты так сказала на рынке?» Не почему поругалась, это понятно, бывает. Именно зачем меня туда приплела? Она опустила вилку. Пауза. Потом начала говорить, и я понял, что разговор будет другим. Не отговорками, а настоящим. Видимо, пока ждала меня у окна, тоже готовилась. Она сказала: «Ты не понимаешь, каково это. Весь день дома, никуда, ни с кем. Раньше работала, было свое, было ощущение, что ты кто-то. А теперь магазин, готовка, звонок маме. Соседка смотрит, как на пустое место. В очереди толкают и молчи. Та женщина на рынке не первая, просто последняя, и что-то щелкнуло. Захотелось, чтобы ее услышали, чтобы не затоптали». Я слушал, не перебивал. Она добавила: «Я знала, что ты справишься. Ты всегда справляешься». Я просто не подумала, что это выйдет вот так. Это была честная фраза, неудобная, но честная. Она использовала меня как щит, не из злого умысла, а потому что в моменте больше не было ничего под рукой. И это говорило о том, что она привыкла за мной прятаться. Когда это стало привычкой, я не заметил. Чай остывал в кружках, я смотрел в стол, она на меня. Потом она сказала тихо: «Ты с армии вернулся другим, закрытым. Раньше мы разговаривали, а теперь ты приходишь домой и как стена. Я не знаю, что у тебя внутри. Боюсь лезть». Это зашло глубже, потому что это была правда, которую я и сам знал, но привык не трогать. Как болячка, пока не давишь, не болит. Я вернулся 2 года назад. Вернулся живым, без ранений, документально все чисто. Но что-то было не так с первых дней. Город казался маленьким, люди медленными, разговоры пустыми. Я устал от этого ощущения, загнал его поглубже и начал просто работать. Завод, смена, домой. Завод, смена, домой. Стабильно и бессмысленно одновременно. Наташа все это время жила рядом с человеком, который присутствовал физически, но где-то пропадал внутри. Она ждала, не скандалила, не требовала, просто ждала, пока я вернусь обратно по-настоящему. А я не возвращался. Я ей это не сказал, ни сейчас, ни полностью. Но сказал кое-что.
Сказал, что служба – это не то, о чем хочется рассказывать. Не потому, что страшно или больно, а потому, что не знаешь, с чего начать. Это другой язык. А она здесь жила своим языком. И мы оба ждали, пока другой начнет переводить. Она слушала, не перебивала. Это было непривычно. Обычно она реагирует быстро, сразу вставляет свое. А тут молчала и слушала. Значит, тоже понимала, это необычный разговор. Пиши в комментариях свои истории или те, что встречал. По лучшим сделаем видео. Вечер закончился без поцелуев и слов «прости». Просто посидели, потом она убрала со стола, я вышел покурить на балкон. Смотрел на темную улицу. Не злился, это важно. Просто сидел и думал, что мы оба немного дураки, которые живут рядом и не умеют спрашивать. Умеем терпеть, умеем молчать, умеем обходить острые углы, а говорить прямо, без повода, из-за угла, не умеем. Это не конец разговора, это начало другого, длинного, неудобного, нужного. Только я еще не знал, что до этого длинного разговора нам предстоит пройти через такое, что рынок и Рустам покажутся цветочками. Через 4 дня все изменилось снова. Повестку принесли в пятницу утром. Я уже уходил на смену, стоял в коридоре, шнуровал ботинки, когда Наташа открыла почтовый ящик и вернулась с конвертом. Лицо у нее стало такое, что я все понял еще до того, как взял бумагу в руки. Вызов на беседу. Не обвиняемый, не подозреваемый, просто явиться для дачи объяснений. Формулировка мягкая, но я понимал, за ней стоит заявление. И я примерно знал от кого. Рустам. Я перечитал дважды. Наташа стояла рядом и молчала. Умная женщина, понимала, что сейчас не время ни для слез, ни для вопросов. Я сложил бумагу, сунул в карман куртки. Сказал, иду на смену, вечером разберемся. На заводе в тот день я работал как механизм. Руки делали свое, голова свое. Прокручивал, что написал Рустам, что мог написать, на чем строить заявление. Единственное, за что он мог зацепиться, наша встреча в кафе. Слово против слова. Его версия против моей. Его люди, как свидетели, против моего одиночества за тем столом. Это не сильная позиция для заявления, но и не нулевая. После смены сразу пошел к участковому. Мы с ним знакомы шапочно, сосед через квартал, иногда пересекались во дворе. Нормальный мужик, местный, без лишних амбиций. Я к нему не как к другу, просто хотел понять расклад изнутри, до официальных визитов. Он принял, выслушал, посмотрел мою повестку. Сказал, заявление есть, зарегистрировано, по нему идет проверка. Содержание якобы угрозы с моей стороны на встрече. Но, и это важно, заявление слабое. Нет конкретики, нет доказательств, свидетелей не указано. Участковый сам видел такие бумаги. Обычно это делается не для реального возбуждения дела, а чтобы человека потрепать нервы. Психологический инструмент. Я поблагодарил. Попросил, если будут какие-то движения по этому делу, дай знать по-соседски. Он не пообещал, но и не отказал. Понял. Дома написал объяснение сам, до того, как идти на официальную беседу. Изложил все четко, кто инициировал встречу, о чем говорили, в каком тоне, чем закончилось, ни одного лишнего слова. Потом позвонил коренастому, тому, который приходил ко мне домой первым. Нашел его через Вадима. Объяснил ситуацию. Попросил подтвердить, что встреча прошла без угроз с моей стороны. Тот помолчал долго, потом сказал, что ничего такого не слышал, угроз-то есть. Но давать показания не хочет, это не его история. Я сказал «понял, спасибо», повесил трубку. Хотя бы так. Отказался давать показания против меня уже хорошо. На заводе к тому времени уже ползли слухи. Не знаю, кто запустил, может случайно, может нет, но Семёныч посмотрел на меня во вторник с каким-то новым выражением. Не злым, не сочувствующим, осторожным. Как смотрят на человека, у которого неприятности, и не знают, заразно ли это. Я сделал вид, что не замечаю. Работал, молчал, держал лицо. Внутри кипело. Не паника, нет. Злость. Та спокойная, холодная злость, которая хуже крика. Мы сидели в кафе, я говорил с ним по-человечески, признал, что жена была не права, протянул руку на выходе. А он пришел домой и написал заявление. Это называется по-разному в разных компаниях. Я выбрал самое короткое слово. В среду вечером позвонил Вадим. Голос довольный, как будто нашел клад. Сказал, покопался по Рустаму, нашел интересное. Схема с торговой точкой, аренда на физлицо, торгует юрлицо, налоги не сходятся. Я его перебил, знаю. Сам нашел еще на той неделе в реестрах, сидел в библиотеке.
Вадим помолчал секунду, потом засмеялся. Сказал, что я странный человек, нормальные люди в библиотеку за книгами ходят. Но потом добавил уже серьезно. Он нашел то же самое через другой источник. Человек с рынка подтвердил, что схема рабочая и не первый год. Это важно. Одно дело реестры, которые можно трактовать по-разному. Другое – живое подтверждение, что так оно и работает на практике. Два источника на одно и то же – это уже не вопрос, это факт. Я сидел и смотрел в экран телефона. Думал. Вот оно. То, о чем я не знал еще неделю назад, но что теперь лежало у меня в руках. Рустам написал заявление, думая, что я пойду оправдываться и прогибаться. Он не учел одного. У меня теперь есть своя карта. И я пока не решил, как ее разыграть, но то, что разыграю, это точно. Мать говорила, не будь тем, кто орёт, будь тем, кого слушают. Я не орал, я собирал. И теперь было что сказать. Только говорить надо было правильно, не топором, скальпелем. Для этого мне нужен был человек, который понимает, как это делается легально и чисто. Юрист. Незнакомый, не по рекомендации из подъезда, настоящий, с головой. Вадим и здесь помог, назвал фамилию, дал номер. Человек работает один, без офиса с табличкой, но в деле, говорит Вадим, как хирург. Берется за то, что можно сделать, и не берет за то, что нельзя. Я записал, на завтра позвоню. Сегодня хватит, голова уже не варила. Наташа зашла на кухню, поставила передо мной чай. Посмотрела, молча, без вопросов. Я поднял глаза, она прочитала по лицу, что все сложно, но не катастрофа. Ушла, не сказав ничего. Это была забота такая, не трогать, когда человек работает внутри себя. Я выпил чай, лег. И впервые за эту неделю уснул почти сразу, потому что план начал складываться, а когда есть план, тревога отступает. Не уходит, но дает поспать. Юрист оказался именно таким, каким описал Вадим. Мужик лет 50, кабинет снимает в обычной жилой пятиэтажке на первом этаже. Раньше там была парикмахерская, еще чувствуется запах химии. Зовут Игорь Михайлович. Говорит медленно, взвешивает каждое слово. Смотрит так, что, кажется, просвечивает насквозь. Оценивает не тебя, а ситуацию через тебя. Я выложил все. С самого начала. Рынок, Наташа, визит двоих, встреча с Рустамом, потом заявление. Он слушал, не перебивая, делал пометки карандашом на листе. Когда я закончил, помолчал секунд 30. Потом спросил, что конкретно нашли по Рустаму. Я показал распечатки из реестров. Он изучил, перевернул лист, изучил еще раз. Потом сказал, здесь есть состав. Не уголовный, не надо мечтать. Но административный, по налоговой части, вполне. Плюс нарушение правил торговли. Если юрлицо торгует на площадке, оформленной на физлицо, это разрыв в документах, который можно потянуть в разные стороны. Налоговая этим занимается. Роспотребнадзор косвенно, через правила организации торговли. Главный вопрос – как действовать? Я прямо сказал, хочу легально, без грязи, без анонимных звонков куда не надо. Именно официально, с бумагой. Игорь Михайлович объяснил порядок. Жалобу подаем в налоговую, обращение гражданина о выявленных нарушениях. Прикладываем распечатки из открытых реестров как подтверждение. Документы оформляем грамотно, без эмоций, без слова «месть», только факты и ссылки на нормы. Анонимно подавать не обязательно, можно от своего имени, это даже надежнее, потому что анонимные жалобы легко положить под сукно. Но, предупредил он, надо быть готовым к тому, что Рустам узнает. И узнает быстро, у него есть знакомые везде. Я сказал, пусть узнает, мне скрываться незачем. Игорь Михайлович чуть улыбнулся, без радости, просто оценил ответ. Сказал, что мы подготовим жалобу вместе, он проверит формулировки, я подпишу и подам лично. Это займет день-два. Что думаешь об этой ситуации? Как бы ты поступил? Пиши в комментариях. Через 2 дня жалоба была готова. 3 страницы чисто по делу, факты, ссылки, приложения. Я подписал. Подал лично, пришел, сдал на прием, получил отметку о регистрации. Вышел на улицу, руки в карманах, голова холодная. Сделано. Дома вечером Наташа сидела на кухне с телефоном. Подняла глаза, и я понял, что она что-то уже знает. Оказалось, позвонила подруга, та случайно слышала разговор соседки, которая работает уборщицей в том самом здании, где расположена одна из точек Рустама. Слухи в маленьком городе распространяются быстрее, чем официальные бумаги. Наташа спросила напрямую, «Это правда, что ты подал на него жалобу?» Я подтвердил. Она помолчала, потом сказала то, что я не ожидал. «Может, лучше пойти к нему, извиниться лично? Она, я, вместе?»
Сказала, что устала бояться, что все это затягивается и становится только хуже. Я понял ее, по-человечески понял. Но объяснил, сейчас идти на поклон значит показать, что у нас не позиции. Он воспримет это как капитуляцию и закрепит результат. Заявление не отзовет, скорее добавит условия. Нельзя. Она смотрела на меня долго, потом сказала: «Ты всегда знаешь, как надо, только никогда не объясняешь». Это была уже не претензия про Рустама. Это была другая история, старая, из тех, что мы не договорили в прошлый раз. Я не стал разматывать, сказал коротко: «Объясняю сейчас. Сиди дома, не звони никому, не извиняйся. 1 неделя». Она не ответила, ушла в комнату. Напряжение между нами стояло как воздух перед грозой. Плотное, неприятное, с привкусом чего-то несказанного. Рустам позвонил на следующий день в 11:30. Номер незнакомый, но я взял. Голос раздраженный, без предисловий. Сказал: «Зачем я это сделал? Мы же договорились». Сказал, что это удар ниже пояса, что он так не ожидал. Я дал ему выговориться. Секунд 30 он говорил, я молчал. Потом ответил одной фразой: «Мы договаривались по-хорошему, ты выбрал иначе». Тишина. Потом короткие гудки. Я убрал телефон. Сердце билось ровно. Никакого злорадства, просто удовлетворение от того, что сказал именно то, что нужно. Ни больше, ни меньше. Мать была права. Не орать. Говорить так, чтобы слышали. Оставалось ждать. Это всегда самое трудное. Через неделю после подачи жалобы пришло подтверждение из налоговой. Обращение принято, направлено на рассмотрение. Это уже был результат. Машина запущена, и Рустам об этом знал, потому что его знакомые в администрации наверняка мониторили реестр входящих обращений. Маленький город, все видно насквозь. Казалось бы, хорошо. Но именно в этот момент я получил второй вызов. Уже не на беседу, не к участковому. Официальная бумага от следователя, другой район, другой город, 40 километров от нас. Явиться для допроса в качестве свидетеля по делу о угрозах. Свидетеля пока. Но я понимал, как это работает. Сегодня свидетель, завтра, если Рустам надавит нужные кнопки, могут переквалифицировать. Это не страшилка, это механика. Рустам задействовал кого-то повыше, чем местный участковый. Где-то нашел ниточку. Может, через своего человека в администрации, может, через другой канал. Дело перевели в соседний район, подальше от нашего участкового, который знал меня лично и видел слабость заявления. Там чужой следователь, которому я никто. Игорь Михайлович выслушал и впервые за все наше общение изменился в лице. Не испугался, скорее посерьезнел, как врач, который увидел анализ хуже, чем ожидал. Сказал прямо: с этим одним объяснением уже не обойтись. Нужен адвокат, человек, который будет физически присутствовать на допросе, контролировать формулировки вопросов, следить, чтобы протокол писался без художественных вольностей следователя. Хорошего адвоката в нашем городе нет, есть в областном центре. Стоит нормально, не запредельно, но нормально. Сумму он назвал, я молча ее записал. Дома вечером я сидел за столом, смотрел в эту цифру. У нас есть откладываемое, немного, на черный день. Этого не хватало примерно вдвое. Наташа подошла, посмотрела через плечо. Спросила, сколько нужно. Я сказал. Она помолчала секунды 3, потом произнесла то, что я боялся услышать. У родителей есть, можно попросить. Внутри сразу поднялось что-то тяжелое и неприятное. Идти к тестю с протянутой рукой – это не просто про деньги. Тесть, Виктор Степанович, человек старой закалки, всю жизнь сам. Он меня принял нормально, когда я женился на Наташе. Никогда не лез, не давил. Но молчаливое уважение между нами держалось в том числе на том, что я не просил. Ни разу за 13 лет. Я сказал Наташе: «Нет, обойдемся». Она не стала спорить, просто ушла на кухню. Я слышал, как она там что-то делает. Потом тишина. Потом снова пришла, встала в дверях и сказала: «Лёша, это не про гордость уже. Это про то, что если ты влезешь в это дело без нормального адвоката и тебя там прожуют, что тогда? Родители дадут, они уже сказали, я позвонила». Позвонила. Без меня. Я смотрел на нее, она смотрела на меня прямо, не отводила глаза. Это был тот момент, когда злишься и понимаешь одновременно, что человек прав. Двойное чувство, паршивое. Я встал, сказал: «Сам поеду, сам поговорю». На следующий день поехал к тестю один, без Наташи. Так правильнее. Виктор Степанович живет в частном доме на другом конце города. Встретил на пороге, молча, уже знал, что приеду. Провел на кухню, поставил чайник, сели.
Я рассказал все. Коротко, без лишних слов, с самого начала. Рынок, Наташа, Рустам, встреча, заявление, теперь следователь. Он слушал, не перебивал. Лицо непроницаемое. Виктор Степанович умеет слушать так, что становится неловко. Не потому, что давит, а потому, что ты сам слышишь себя со стороны. Когда я закончил, он встал, вышел в другую комнату. Вернулся через минуту с конвертом. Положил на стол, пододвинул ко мне. Я взял, заглянул. Там было даже чуть больше, чем я назвал. Он сел обратно, взял кружку. Пил чай, молчал. Я сказал спасибо. Он чуть качнул головой, принял. Потом посмотрел на меня. Вот этот взгляд, я его не забуду. В нем не было упрека, не было жалости, не было торжества. Просто оценка. Взгляд человека, который смотрит на зятя и решает что-то для себя, молча, без слов. Что он решил, я не знал, но этот взгляд весил больше любой фразы. Я уехал. Дорога домой 40 минут на автобусе. Смотрел в окно на поля, на серое небо. Что-то во мне скрипело. Не больно, но неприятно. Гордость, она такая, не болит, просто скрипит. Привыкаешь. Вечером позвонил в областной центр, адвокату, которого нашел через Игоря Михайловича. Зовут Дмитрий Павлович, говорит четко и без воды, сразу перешел к делу. Я изложил ситуацию, он задал несколько конкретных вопросов, дата вызова, номер дела, фамилия следователя, записал. Сказал: возьмусь, готовьте документы, встретимся до допроса. Я выдохнул. Первый раз за несколько дней. Нормально выдохнул. Потом Дмитрий Павлович добавил почти между делом в конце разговора. Он уже слышал про это дело. Слышал, потому что следователь, которому оно досталось, звонил коллеге по другому вопросу и упоминал. И следователь, по словам адвоката, этим делом не очень доволен. Ему спустили бумагу сверху, он понимает, что заявление слабое и работать с ним не хочет. Это не значит, что он будет на моей стороне, но значит, что воевать за чужой интерес тоже не станет. Это была первая хорошая новость за долгое время. Маленькая, но настоящая. Я положил телефон. Наташа смотрела из угла дивана, поджала ноги, обхватила колени руками. Детская поза, у нее бывает так, когда нервничает. Я сел рядом, сказал: адвокат есть, деньги есть, дальше посмотрим. Она прислонилась плечом, не говоря ничего. Просто так. Мы сидели минут 10 молча, и это молчание было другим. Не напряженным, а просто тихим. Как между людьми, которым не нужно объяснять, что сейчас происходит. Через стену была слышна улица. Машина проехала, собака где-то тявкнула. Обычный вечер в обычном городе. Только у нас внутри этого вечера шла своя война, невидимая снаружи. Спать лег поздно, но перед сном поймал себя на одной мысли. Все, что происходит, началось из-за нескольких слов на рынке. Из-за того, что один человек захотел казаться важнее, чем чувствовал себя. Наташа – важной. Рустам непогрешимым. И вот я сижу в этом всем, вожусь с реестрами, адвокатами и конвертами от тестя. Жизнь иногда разворачивается из такой маленькой точки, что смешно думать об этом без злости. Завтра допрос. Дмитрий Павлович сказал, что будет рядом. Это уже что-то. Допрос прошел в четверг. Дмитрий Павлович приехал за час до начала. Встретились у входа в здание. Пожали руки, он коротко объяснил, как себя вести. Отвечать только на заданный вопрос, не добавлять от себя, не объяснять то, о чем не спрашивают. И если вопрос непонятен, говорить, что непонятен, пусть переформулируют. Простые правила, но важные. Следователь – мужик лет 45, усталый, со стопкой папок на столе, из которых наша была явно не самой толстой. Смотрел деловито, без особого интереса. Это я уже замечал раньше, когда человеку дело спустили сверху, и он сам не горит им, работает как конвейер, без лишней инициативы. Вопросы были стандартные. Знаком ли я с Рустамом, когда познакомился, при каких обстоятельствах была встреча в кафе, что говорил он. Я отвечал коротко, четко. Дмитрий Павлович сидел рядом и молчал. Только один раз смешался, когда следователь попытался переформулировать мой ответ в протоколе чуть иначе, чем я сказал. Вмешался корректно, но твердо. Попросил записать точные слова. Следователь поморщился, но переписал. В конце, минут через 40, сказал, что на сегодня все, я свободен, будут дополнительные вопросы, вызовут. Мы вышли. На улице Дмитрий Павлович сказал, все прошло нормально, протокол чистый. Потом добавил кое-что важное, он навел справки по заявлению. Оказалось, что оба человека Рустама, которые были с ним на встрече в кафе, отказались давать показания.
Один сослался на то, что ничего не слышал, сидел в стороне. Второй вообще не явился на вызов. Без свидетелей заявление – это просто бумага с одной подписью. Слово против слова, и при этом у меня письменное объяснение, составленное грамотно, и адвокат, который сидел рядом на допросе. Я это переварил, пока ехал домой в автобусе. Люди Рустама его сдали. Не из уважения ко мне, просто не захотели влезать в чужую историю. Это понятно, подписывать показания, идти на допросы, рисковать собственным временем ради хозяйской обиды – не то развлечение, за которое они подписывались. Рустам оказался в ситуации, когда воевать дальше было технически невозможно. Заявление рассыпалось, проверка по жалобе шла своим ходом и уже начала давать конкретные результаты. Налоговая прислала на его точки запрос о предоставлении документов. Это не арест и не обыск, но это начало процесса, который неудобен, требует времени, нервов и денег на бухгалтера или юриста. Через несколько дней позвонил незнакомый мне человек. Представился Геннадий, общий знакомый. Я такого не знал, но понял сразу, это посредник от Рустама. Говорил аккуратно, без наездов, сказал, что Рустам готов забрать заявление. Условие одно – я отзываю жалобу. Я выслушал. Пауза. Потом объяснил спокойно. Жалоба подана от моего имени как гражданина, но в ней зафиксированы нарушения законодательства. Забрать ее – это не как забрать претензию в магазине. Проверка начата, она идет, и ее результат – это дело надзорного органа, а не мое личное решение. Я не могу позвонить в налоговую и сказать: «Знаете, передумал, все нормально». Это так не работает. Геннадий помолчал, потом сказал, что передаст. Перезвонил через день, голос уже другой, чуть напряженнее. Передал, что Рустам злится, считает это нечестным. Я ответил: это законно. Злиться можно на что угодно, но законность не обязана учитывать чужое раздражение. Больше Геннадий не звонил. Еще через 3 дня Дмитрий Павлович написал сообщение: заявление отозвано. Рустам подал заявление об отказе от своих требований. Это его право, он воспользовался. Дело закрыто, производство прекращено. Я перечитал сообщение 2 раза. Потом убрал телефон. Встал из-за стола, я был на смене, в обед читал, и вышел на улицу. Постоял у стены цеха. Март заканчивался, воздух уже не такой острый, как был. Пахло землей, сырой, чуть прогретой, нормальный запах. Я закурил. Смотрел на небо, серое, но уже с просветами. И вот в этот момент что-то отпустило. Не сразу, не резко, просто ушло, как уходит напряжение из мышц, когда долго держишь груз и, наконец, ставишь. Тело само выдыхает. 1-1.5 недели я жил с ощущением сжатой пружины. Работа, Рустам, тесть, адвокат, Наташа, заявление. Все одновременно, все требовало внимания. И вот закончилось. Не победой в кино, без фанфар и объятий, просто закрылось. Тихо, по-деловому, как должно закрываться. На смену вернулся нормально. Даже Семёныч в тот день не цеплялся. То ли план выровнялся, то ли просто настроение у него было другое. Я работал, и голова была чистая. Впервые за долгое время. Домой приехал в начале 7-го. Наташа была на кухне. Я зашел, сел на табурет. Она обернулась и, видимо, по лицу сразу поняла, что-то изменилось. Спросила глазами. Я сказал: «Всё, закрыли». Заявление отозвал сам. Она медленно поставила кружку. Потом подошла, обняла сзади. Просто стояла так, не говорила ничего. Я не отстранился. Сидел и думал, что мы с ней, 2 странных человека, которые умеют молчать вместе и совсем не умеют разговаривать вовремя. Но сейчас молчание было правильным, не потому что нечего сказать, а потому что слова были бы лишними. Она отошла, поставила чайник, мы сели за стол. И тогда начался разговор. Не про Рустама, не про заявление, про нас. Она спросила, как дальше. Не с Рустамом, не с адвокатом, просто как дальше вообще. Я понял вопрос правильно. Сказал: не знаю точно, но иначе, чем раньше. Она посмотрела, ждала продолжения. Я сказал ей то, что думал уже давно, но не находил момента или слов. Что я вернулся со службы и не нашел себе места здесь. Не потому что плохо, а потому что разучился объяснять, что у меня внутри. Что держал все закрытым, потому что казалось так проще. Что она ждала, пока я вернусь, а я уже вернулся физически, но не до конца в остальном. Что это несправедливо по отношению к ней, и я это понимаю. Она слушала, не перебивала. Когда я замолчал, помолчала и сама. Потом сказала, что рада, что я это сказал, и что она тоже виновата, потому что ждала и злилась молча, вместо того, чтобы спросить напрямую.
Побаивалась, думала, что нельзя лезть. Мы сидели за этим столом часа 2. Пили чай, потом еще. Разговор шел сам, то спокойно, то задевало что-то, то снова выравнивалось. Это не был разговор, который все решает. Но это был настоящий разговор, первый за долгое время такой, где никто не уходил в сторону и не делал вид, что все нормально. В конце она сказала, тихо, как бы между прочим, что записалась на курсы. «Флористика», смешно говорит, но хотела давно, просто руки не доходили, а теперь решилась. Я посмотрел на нее. «Флористика. Ладно, почему нет?» Сказал, «Хорошо, иди». Она улыбнулась, не той нервной улыбкой из первого вечера, а нормально, по-человечески. И это было больше, чем слова. Апрель пришел без предупреждения, как обычно. В один день еще снег на асфальте, в другой уже солнце, и воздух другой, и даже завод как будто немного другой. Хотя там ничего не изменилось. Те же станки, тот же гул, тот же запах масла и металлической стружки. Я вернулся в ритм. Смена, домой, смена, домой. Только теперь домой было немного иначе. Наташа ходила на свои курсы по вторникам и пятницам. Возвращалась с каким-то новым выражением на лице. Не эйфория, просто что-то свое появилось. Что-то, что не зависело от меня, от завода, от города. Свое. Я смотрел на это и думал, вот оказывается, чего не хватало. Небольших перемен, просто своего. Однажды вечером она принесла домой маленький горшочек с каким-то растением. Поставила на подоконник, поправила, отошла, посмотрела, довольна. Я спросил, что это. Она назвала, я тут же забыл название, что-то латинское. Но запомнил другое. Она смотрела на этот горшочек так, как давно ни на что не смотрела. Я стал замечать ее иначе. Не как жену, которая была всегда рядом и воспринималась как часть быта, а как человека, который живет рядом и у которого внутри своя история, свои страхи, свои маленькие радости. Это звучит банально. Но когда тебе 40 с небольшим, и ты вдруг это замечаешь, это не банально. Это довольно важно. Вадим позвонил в середине апреля. Голос бодрый, с ухмылкой, чувствовалось даже через трубку. Сказал, что слышал, как все закончилось. От своих, разумеется, через третьи руки. Спросил, правда ли, что Рустам сам забрал заявление. Я подтвердил. Вадим засмеялся, не злорадно, по-своему, по-мужски. Сказал, ты всегда так, молча и в точку. Я ему говорю, это не молча, это просто без лишнего шума. Он сказал одно и то же. Поспорить было нечем, попрощались. Я убрал телефон и поймал себя на том, что доволен. Не показушно, не хотелось никуда бежать и рассказывать. Просто внутри было что-то ровное и спокойное, как бывает, когда сделал что-то правильно и знаешь об этом сам. Этого достаточно. На заводе произошло кое-что неожиданное. Семёныч вызвал меня в конце смены. Я уже думал опять про план или про металл. Но он закрыл дверь, сел, помолчал, потом сказал «Есть разговор». Оказалось, в соседнем цеху меняется бригадир, человек уходит на пенсию. Семёныч предложил мне. Я смотрел на него. Бригадир – это другой уровень. Ответственность за людей, за план, за качество. Больше денег, да, но и больше всего остального. Семёныч сказал, что спешки нет, можно подумать до конца недели. Я сказал, хорошо, подумаю. Шел домой пешком, как люблю, через частный сектор, мимо гаражей. Думал про бригадирство. Раньше, до всей этой истории с Рустамом, я бы, наверное, сказал нет. Не потому что боялся, а потому что незачем было тянуться. А сейчас не знал. Что-то во мне за эти недели переложилось. Не сломалось, не исчезло, просто переложилось на другое место. Тесть позвонил в четверг вечером. Сам, первый раз за долгое время. Не по поводу денег, просто так. Спросил, как дела. Я сказал, нормально, все закончилось. Он сказал, слышал. Помолчал немного. Потом спросил про завод, как там. Я ответил и рассказал про бригадирство, сам не знаю почему. Просто само вышло. Виктор Степанович помолчал. Потом сказал коротко «бери». Без объяснений, без советов, просто «бери». Я поблагодарил, повесил трубку. Странно, но именно этот короткий звонок что-то додавил внутри до места. Мы с тестем никогда не были близкими людьми. Вежливые, уважительные, но на расстоянии. А тут он позвонил сам, спросил, сказал 2 слова, и этого почему-то оказалось достаточно. Ночью долго не спал. Не от тревоги, просто думал. О том, что все это рынок, Рустам, заявление, тесть, адвокат, ночные звонки началось из одной маленькой точки.
Наташа хотела почувствовать себя значимой и сказала несколько слов не тем людям. А потом несколько недель жизнь шла наперекосяк, и мне пришлось выкручиваться, думать, держаться, просить о помощи там, где никогда не просил. И вот что интересно, я не жалею. Не потому что все прошло нормально, а потому что в этом всем что-то сдвинулось. Во мне, между мной и Наташей, между мной и тестем. Что-то, что без этой заварухи, может, еще годами лежало бы без движения. Утром встал рано, Наташа еще спала. Я сделал кофе, сел у окна. За стеклом апрель, уже настоящий, с зеленью, с птицами. Нормальное утро. Полез в куртку, достать зажигалку. И нашел бумажку, маленькую, сложенную вдвое. Я эту куртку не надевал с начала марта, она висела в коридоре. Развернул. Почерк незнакомый, ни Наташин, ни Вадима, чужой. Несколько слов, без подписи, без имени, короткая фраза и все. Ни даты, ни объяснений. Я перечитал, потом еще раз. Кто написал, не знал. Когда положили, не знал. Откуда взялась, не понимал. Куртка висела в коридоре, кто угодно мог зайти, но кто конкретно, не представлял. Убрал бумажку в карман, допил кофе, поднялся. Наташа попросила прощения за все, еще в тот первый вечер, когда я пришел с завода усталый и ничего не подозревал. Тогда я думал, что все это рынок, Рустам, несколько слов в запале. Оказалось, нет. Все оказалось больше. Это были годы, в которые мы жили рядом и не разговаривали. Это была гордость, которая стоила мне поездки к тестю с конвертом. Это были вещи, которые надо было сказать давно, но говорились только сейчас.